Доброго времени суток всем, кто меня смотрит. Ракурс совсем необычный. Вот там вот рассвет, а там вот море. А здесь я. Сегодня очень сильный ветер. По прогнозу 12-14 метров в секунду. Ну, как бы прогноз такой, да, сбывается. Сегодня, кстати говоря, 3 сентября, суббота. Вот решил снова выбраться на море, половить кефальку. Ну, не знаю, насколько получится такой ветер. Сейчас взял удилищ, конечно, погорячился в том плане, что фидеров взял вместо серфов. Сегодня взял один серф, чисто проверить, как вообще будет видно, не видно поклевки. Потому что, когда монтировал прошлое видео с ловли кефали, заметил, что я пропустил, ну, по крайней мере, 5 поклевок. То есть я их просто не увидел. Сегодня хотел поэкспериментировать с отвесами, ну, с сигнализаторами поклевки, грубо говоря. По фидеру поклевки очень видно, ну, в такой, даже тогда, когда ветер был вот 7 метров в секунду, ну, на прошлой рыбалке, уже очень некомфортно было. А сегодняшние 12-14 это будет вообще жесть. Поэтому сейчас вот 2 удилища пока разложил, не знаю, как получится, что получится, получится ли вообще что-то. Потому что экспериментов сегодня хотел поставить много, хотел попробовать половить на прикормку, вернее на мастырку морскую. Там приготовил 1, 2, 3, да, 3 вида разной мастырки. Хотел попробовать. Ну, я же говорю, с таким ветром вообще не знаю, что-то получится, не получится. Ну, может быть, эксперименты перенесем в другой раз. Сегодня вообще не факт, что ловиться будет. Тем не менее, приехал, пробую. Как говорится, самый большой эксперимент сегодня — это ловля в ураганный ветер. Поэтому я буду пробовать, но вы смотрите, что из этого получится. Что ж, снова спрятался в траву, так сказать, вести с полей рассказать. Времени уже без 29. И в принципе, если бы не ветер, не холодина, все бы было нормально. Где-то часиков с 7 начались какие-то шевеления. Ну как шевеления? Шевеления, там постоянный ветер по уши раздувает. Но началось объедание, то есть, видимо, мелочь объедает. И было в том числе несколько поклевок. При этом я уже подзамерз. Ветер просто выдувает, голова уже
вот такая квадратная, то есть и начал было собираться, а тут снова поклевка, так что решил вот еще часиков, ну, наверное, с часик попробовать половить, вдруг все-таки кто-то проклюнется. Как я уже сказал, поклевки были, и сейчас ветром треногу снесло. Иду туда. Ну а так вообще еще часик посижу и все, будем собираться, потому что, ой, блин, голова квадратная от этого ветра. 14 метров в секунду, это все-таки до хрена. Меня слышно, но на сегодня все. Ураган, конечно, блин. Ладно, приедем в следующий раз.